Ну, ну, вы знаете о том, что мы с Степаном Тимофеевичем работаем над программой вот, нового мобильного э, корпуса для наших вооруженных сил уже давно с лета. И выбираем, смотрим варианты. Сегодня один из вариантов представлен. Я думаю, что Степан Тимофеевич скажет, как он его оценил сегодня. Но э, философия в чем? Это должно быть наилучшего качества, мобильное, очень практично в современных условиях. И цена-качество должна быть соблюдены. Дело в том, что когда мы говорим о здоровье наших солдат, то говорит, говорить о каких-то деньгах, наверное, во-первых, нецелесообразно. Тем более, что касается цены, мы еще не понимаем, как она будет стоить. Что касается самой палатки, он достаточно, она достаточно сделана хорошо. Она проверена, ни в одной армии уже ее испытали. И для нас она очень большой и представляет интерес. Я скажу так, что завтра они эту палатку развернут в Министерство обороны, я покажу специалистам, и буквально в течение оперативно мы быстро отреагируем, буквально в течение нескольких дней, недель, если мы посмотрим по всем требованиям, которые еще у нас дополнительно есть, испытаем ее, если она нам подходит, в течение несколько недель она пойдет нам на урожай. Это, это, это воду, а потом. если мы говорим о проживании, о вообще нахождении в нет, нет. Но... Метров... Да, нет. Метров... Палатки, если бы у нас были такие палатки, когда мы жили в этих палатках. Человек не такой палатки. 15 по В этой палатке можно создать комфортную для жизни температуру для пребывания от минус 50 градусов по Цельсию до плюс 50. То есть она используется в Арктике, на Аляске, до пустыни и в Ираке, и в Афганистане используются такие палатки. Мы это вам покажем. Это отдельно. Это отдельно. Самое главное... Без лестница, без Трехъярусную можно сделать? Трехъярусную можно. Это один из таких же. Вот большой ангар. И, И сюда лягу три. Мужика по 100 килограмм. Назад. Андрей предлагает сколько палатку.